связи с 7-летием компании «Аркада Грант» весь месяц с 22 ноября по 22 декабря на регистрацию СПД действует специальная цена – 390 гривен. Здравствуйте, дорогие телезрители! В эфире авторская программа Натальи Бельтюковой «Закон, налоги, право». Вести ее сегодня буду я, Ирина Фарника, руководитель офиса официальных вопросов компании «Аркада Грант». В этой программе мы рассмотрим процедуру обжалования в судебном порядке. Обжаловать или нет, каждый решает самостоятельно, исходя из тех или иных обстоятельств. Я же кратко ознакомлю вас с видами обжалования, сроками, порядком действий, перечнем необходимых документов. Рассмотрим возможные самостоятельные действия, если вы не обратились к специалистам. В прошлой программе я говорила, что согласно Налоговому кодексу Украины обжалованию подлежат в административном и судебном порядке на выбор обжалующего решение об аннулировании регистрации плательщика НДС, отказ органа государственной налоговой службы в принятии налоговых деклараций, налоговые уведомления решения об определении сумм денежного обязательства налогоплательщика, а также решение об аресте имущества налогоплательщика. В судебном порядке обжалуются налоговые консультации, изложенные в письменной форме, приказы о проведении проверок, решения налоговой службы о доначислении налогов и других платежей. Не подлежат обжалованию налоговые обязательства, самостоятельно определенные налогоплательщиком в налоговой декларации и расчете. В предыдущей программе мы подробно рассмотрели порядок административного обжалования. Но, к сожалению, практика показывает неэффективность административного обжалования, так как органы налоговой службы высшего уровня зачастую не меняют принято налогоуведомление решения. Положительными моментами обжалования является выигранное время для более тщательной подготовки к судебному обжалованию налогоуведомления решения, предоставление дополнительных восстановительных документов в порядке статьи 44 Налогового кодекса Украины. Возможность аккумулирования средств для оплаты начисленных денежных обязательств или перераспределения активов и так далее. Но в случае затягивания времени и наличия статуса несогласованности сумм денежных обязательств, налогоплательщик должен учитывать период начисления пени и срок уплаты, установленный для согласованных сумм обязательств. Для обжалования также можно использовать судебный порядок обжалования, руководствуясь правилами Кодекса административного судопроизводства Украины. Местом рассмотрения судебной жалобы в таком случае будет место проживания или нахождения налогоплательщика, который обжалует действия сотрудников налоговой службы или их решение уведомления. Сроки судебного обжалования урегулированы не так однозначно. Общий срок судебного обжалования установлен статьей 99 Кодекса административного судопроизводства Украины. Он составляет 6 месяцев со дня, когда предприятие или лицо уведомлено или должно было быть уведомлено о нарушении своих прав, свобод или интересов. При этом часть 5 устанавливает месячный срок для судебного обжалования решений субъекта властных полномочий, на основании которого может быть заявлено требование о взыскании денежных средств. В это же время эта статья предусматривает, что могут устанавливаться и иные сроки для обращения в административный суд. Такие специальные сроки устанавливает Налоговый кодекс, но существует коллизия норм. В связи с этим Высший административный суд Украины в информационном письме от 11 ноября 2011 года номер 1935/11/1311 подчеркнул, что применяться должна норма, устанавливающая более длительный срок для обращения в суд, а именно пункт 56.18 статьи 56 Налогового кодекса. В соответствии с этой статьей налогоплательщик может обжаловать в суде налоговое уведомление решения или иное решение налогового органа о начислении денежного обязательства в течение 1095 дней с момента получения такого решения.
Пункт 57.3 статьи 57 Налогового кодекса устанавливает, что налогоплательщик обязан уплатить начисленную сумму денежного обязательства в течение 10 календарных дней, следующих за днем получения налогового уведомления решения, кроме случаев, когда в течение такого срока такой налогоплательщик начинает процедуру обжалования решения контролирующего органа. В случае неуплаты налогового обязательства в указанные сроки возникает налоговый долг. Поэтому мы советуем обжаловать налоговые уведомления решения в течение 10 календарных дней с момента получения таких решений налоговой службы. Согласно 122 статье Кодекса о административном судопроизводстве, административное дело подлежит рассмотрению судом в течение разумного срока, но не более месяца со дня открытия производства по делу. Указанные сроки повсеместно не соблюдаются. На сегодня реальные сроки рассмотрения иска об обжаловании решений, действий или бездействий налогового органа в среднем составляют от 6 до 12 месяцев со дня открытия производства по делу. Сегодня мы рассмотрели порядок судебного обжалования результатов проверок налоговых органов и других документов контролирующих структур. Специалисты компании «Аркада Грант» всегда будут рады помочь вам провести всю процедуру правильно. В частности, проведет индивидуальную консультацию, поможет выстроить защитную линию, подготовит заявление, а при необходимости проведет всю процедуру судебного обжалования во всех инстанциях. Обращайтесь по телефонам 73 73 208 и 093 379 24 55, а также по электронному адресу info@arcada.net.ua. Напомню, что компания «Аркада Грант» оказывает полный спектр юридических и бухгалтерских услуг. Информацию о всех услугах компании «Аркада Грант» смотрите на сайте arcada.net.ua. Материалы для программы «Закон, налоги, право», как всегда, подготовили специалисты компании «Аркада Грант». Также специалисты компании предоставляют весь спектр бухгалтерских услуг, от консультации до полного ведения бухгалтерского обслуживания, как предприятий, так и предпринимателей. Также компания предоставляет полный спектр юридических и бухгалтерских услуг, от консультации до полного ведения и сопровождения. В заключение хотелось бы поделиться новостью. Бизнес получил дополнительные гарантии защиты от трейдеров. Верховная Рада приняла еще один закон, усиливающий противодействие незаконному поглощению и захвату предприятий. В частности, депутаты дополнили Уголовный кодекс 3 новыми статьями. Первая касается подделки документов, которые подаются для проведения государственной регистрации юридических лиц и физических лиц-предпринимателей. За внесение неправдивых ведомостей в эти документы грозит до 2 лет лишения свободы. Вторая статья устанавливает ответственность за противоправное завладение имуществом предприятий, учреждений и организаций. К имуществу также будут относиться доли, акции, паи собственников. В случае использования для этого поддельных или украденных документов, печати или штампов виновнику грозит 3 года лишения свободы. Третья, новая статья, касается непосредственно захвата зданий, сооружений или других объектов предприятий, неправомерное вмешательство в их деятельность с целью управления компанией, которое повлекло нарушение нормальной ее работы, будет наказываться 2 годами лишения свободы. На этом на сегодня все. Предыдущие выпуски программы смотрите на сайтах tvarcada.net.ua и sarafan.od.ua. Я, Ирина Фарника, прощаюсь с вами. До новых встреч. Желаю вам успехов и процветания. Внимание! В связи с 7-летием компании «Аркада Грант» весь месяц с 22 ноября по 22 декабря на регистрацию СПД действует специальная цена – 390 гривен. Мальчишки и девчонки, а также их родители, на Моровокзале выставку увидеть не хотите ли? 5-8 подарим праздник вам, игрушки, мишки, шарики и кукол. Карнавал! Верни
Окунитесь в свое веселое детство. С 5 по 8 декабря на морвокзале выставка «Стильная кукла». Все игрушки сделаны заботливыми руками мастериц со всего мира. За вход денег не берем, да еще и дарим подарки. Пришло время серьезной игры. Тренинг манипулирования. Как получить от других больше? Ты узнаешь 24 ноября в 11:00. Арт-кафе «Город Н». Получи механизмы использования манипуляций и противостояния им. Заказ билетов по телефону 709 98 39. Serious Game.